Бытует такое мнение, что для того, чтобы собака не разносила дом, ее нужно гулять часами и нахаживать десятки километров. Особенно часто это слышу в отношении, например, хаски, малинуа, овчарок и так далее. Действительно ли нужно так много гулять с собакой или нет? Физическая нагрузка, да, очень важна. Эмоциональная нагрузка очень важна собакам. То есть, чем больше мы гуляем, с одной стороны, то, безусловно, мы даем больше нагрузки на мозг собаки, на стимул нервной системы, физическую нагрузку, да, собака утомляется, приходит домой и отдыхает. Но тут есть и обратная сторона. Чем больше мы нахаживаем, чем больше мы активно с собакой гуляем, тем больше повышается ее выносливость, и тем с каждым разом надо все больше и больше. И это получается замкнутый круг. То есть через какое-то время вам может стать мало 5 километров, вы увеличите до 7, потом до 10, но бесконечно же не будешь увеличивать нагрузки и прогулки. Поэтому помимо хороших интенсивных прогулок, важно учить собаку расслабляться, успокаиваться, а главное ничего не делать. Вот это, пожалуй, наверное, самый сложный навык, которому нужно учить собаку. Просто ничего не делать. У меня есть масса примеров, когда владельцы с собакой активных каких-нибудь пород, например, те же хаски или бигли, когда они говорят, что они гуляют, и они правда гуляют, я им верю, по 10-15 километров, по 2 часа, и приходят домой, а собака все равно воет. А собака все равно, например, сгрызает что-то. А у собачки банально тревога расставания, у собачки банально нервная система не сбалансирована, и активными прогулками, в которых собака там бесится с другими собаками на улице, гоняется за мячиком, она, да, физически устает, но эмоционально ее нервная система приходит еще большее возбуждение. И когда собака остается одна дома, ей куда-то нужно выплеснуть вот это все накопившееся возбуждение. Поэтому не так важна длительность прогулки, как важно качество этой прогулки.